Идея создания семинаров незламности или семинаров несгибаемости возникла зимой 22-23 года после массированных ракетных атак инфраструктуры Украины, когда наши города и села погрузились в мрак, когда не было электричества, не было тепла. И тем не менее это не согнуло, это не остановило наш народ. И города продолжали работать, люди продолжали жить своей жизнью. Учителя учили детей, медики лечили людей. Работали офисы, появились генераторы на улицах, и открылись кафе и рестораны. Люди жили своей жизнью, и меня это впечатлило. Я подумал, как бы можно было бы помочь этим людям. И вот ну, есть мой опыт, который у меня до этого был, это опыт консалтинга. Опыт работы с бизнесом, понимание того, что представляет собой человек, что им движет, как, каковы его цели, привело вот к созданию вот этих семинаров. Прежде всего, они были задуманы как семинары для создателей бизнесов и для топов. Ну, так появились семинары, как сокрушать подавление, как создавать проблемы, как увеличить срок жизни вашей компании, финансы для финансистов, ну и другие. На этих семинарах вначале была группа, которая приехала из Мариуполя, владельцев компаний, которые потеряли там свои бизнесы. И моя задача была вдохновить на создание новых бизнесов, на открытие новых компаний, потому что их способность создавать бизнес никуда не делась, несмотря на то, что они потеряли бизнес. Были строители из Ирпеня, бизнесмены из Днепра, из Винницы, из Белой церкви, из Киева. Также приходили простые люди, и первые семинары мы записывали иногда под аккумулятор, пропадал свет, под звуки воздушной тревоги. Потом мы сделали эти семинары в хорошем качестве. Семинары помогали, давали людям какие-то простые инструменты для улучшения своей жизни и для повышения уверенности в себе и движения к своим целям. На сегодняшний день семинары... Незламности включают в себя семинар «Финансы для нефинансистов», семинар «Как распознавать и сокрушать подавление», «Как рассоздавать проблемы», «Как увеличить срок жизни вашей компании», «Замешательство и стабильные данные», «Этика и обладание», семинар по супружеству, по повышению вашего личного дохода за счет повышения вашей эффективности. Эта линейка семинаров будет еще расширена, и я приглашаю вас принять участие в этих семинарах.